Так что будет... Ну, так... Второй этаж гостиного двора. Т ⁇ Слушай, я могу... А? С той стороны наклеить. С той стороны наклеить. Не надо вылазить и с той стороны наклеить. Очень Это не опасно. Не опасно. А? Мы наклеим... А? Не, нет. Давай без экстрима, потому что если ты погибнешь, нам будет очень жаль. Да? Да. Ну мы выпьем, конечно, разок, ну. но Дорогая, ты нам нужен все равно живой. Знает, Какой у парня парень был? До сих пор не узнала иж? До сих пор не <laughs> А, так нормально. нормально. Флешмоб, раптивка. Знаете украинское слово, которое заменяет флешмоб? Раптивка. Ну раптом это сталося. Раптом... Нет, раптивка. Нет, слушайте, Раптивка. 20 там, 600, 15, 15, 15, раптивка, раптивка. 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 <риклад> <риклад> Невдача спіткала. Що <риклад> це у нас волки заявили? Залазь назад, мы переживаем. Ну, значит, ну он без спроса. Да. Залазь назад, залазь, залазь. Куда? На следующую? Туда, в центр? С той стороны четко, когда с симпо люди идут. А Не-не-не, нам надо сконцентрировать. Надо сконцентрировать с... на одной да, стороне. Конечно, нет, потому что один раз раз увидел, он уже по-любому прочитает все. Нет, там рабочие по пройдутся после нас и посмотрят. А сюда могут не дойти. Не-не-не, с, с этой стороны. С этой стороны завтра площадь, упа, марш. Все отсюда Мы здесь будут гулять. Сейчас, да. И смотреть будут на гости. Да, ну везде будет проходить, тут людей, знаешь, сколько будет. Так а вот, вот, а вот это просто угол именно. Не, ну, я понимаю, но там пройдут рабочие, я сейчас я сниму. И, ну, они после нас пройдут, инспекцию проведут, что мы тут там я тебе говорю, что это все Давайте Объявим. тут смотри, тут есть хорошая тема рамы, вот эти между ними можно прямо большую, чтобы наверху висело, да? У тебя большой плакат, да, кстати? Да Как? Ширины не падает. Не, ну поддерживайте, ребятульки. Вы с нами или нет, или против нас? Кто не с нами, тут против нас. Это уже девиз. не Нам было полчаса ехать. 30 Я там 19 минут рекорд. Во сколько у тебя? 23 с чем-то? 23 и 10. Ну забудь все. До пол 11 мы не держали. Да, нам что, тебе зайдем. Я за 19 минут с контрактовой до вокзальной дай. Юра здесь э, э трен, тренуется. Давай вот так, может, натянем. Вот тут баннер может быть хороший. Потом, да. Здесь вот смотри, видишь, как не будет. Давай так. Давай стей, стей. Доля Гостинова, доля Киева. Да, даже все его Украины. По центру чуть-чуть. у Украины каждый один российскомовный закисный гостиного двора. <реш> Киево-могилянская академия только мечтает сделать подобную акцию. вас так интересно проходят, да? Есть Мне однажды понравилось, сделали манекен Черновецкого и отпилили ему голову. А голова была в и она и улетела в небо. Да, без головы. Киев без головы. да, символизировали, что Киев без головы. Я вот не могу понять, что ты меняешь. Ну если ты у хотел у казнить меня... Черновецкого, то хотя бы э, как бы показать театрально, что это возможно. Ну, да. Это... И да, мало того, а у милиция... Есть, у вас а есть какие-то положительные, этом... положительные результаты да, вашей борьбы? Да, конечно. да. Конечно. Ну, например, у меня под он домом меня Александр Прагнимак, э, поставил когда-то шлагбаум и устроил парковку своих автомобилей, партия Зелени, типа. Когда ему предложили место шлагбаума, который запитан был с нашего дома, и 4 года питался электроэнергией с нашего дома, незаконно, на той территории, за которую мы платили придомовую, посадить деревья, то как бы партии зеленых э, следовало бы это сделать. Но они отказались, и еще он так... Нервничал и кричал, я уберу камеры через дорогу с вашего, и у вас криминогенная ситуация повысится. Дом между райотделом и УБОПом. Так вот, победа первая, это шлагбаум, который убрали. Победа та, что мы пока что держим открытым, и вы имеете возможность сюда зайти. Даже на второй этаж с помощью нас. Ө... Плюсик такой, победа Плюс Таша. Мы тормознули генплан, который новый генплан Киева, который узаконивает все незаконные застройки. Мы его тормознули. Это все победы. А на кого ты учился? <плес> на слю слюса раскладальника Пятого <плес> разряда. Нет, ну <плес> мне просто очень интересно. Так а, сказать, нет, не пятого, не другого разряда. Другого разряда. Пятый да? сейчас найкраще. Но ну, а все-таки. Не, история это мое хобби. Ну хорошо, а очень... На инженера механика оборудования легкой промышленности. Там Игорь он с нами типа был, Ой, как он, не, ну он и сейчас типа, но ну, он пошел в кандидаты и депутаты, а у нас принцип был э... Э... как бы республики. Вот. Он писал там, что он тоже на всем я знал, защищал, и я хотел узнать, связано это? Не, это связано, это связано, нет. Он много сделал, он много сделал, откровенно говоря. Ну по старту просто что, ну нюансы такие, у нас как бы разошлись как-то взгляды в разные стороны. Неверемос. <связать> не О, украинский но пасаран, не серемус. Завтра здесь. Завтра приходите. Приходите, приходите завтра, да. Поддержите. А с той стороны нас. арка открыта. You always welcome. You так, always welcome. э, агент, э, пока что... Баруха, э, <связать> Ого, заговорил на родном. <связать> <связать> О, вот этот <связать> супер крутой, Давайте. <как> а где белый? У кого был? У <как> тебя был белый поставлю? Люди внизу обращают внимание на нашу раптивку. Давай. Нормально, нормально. Я руки геть гостинного. Да, да, Ну как, мы бы так, пока бы вы, мы четыре дня уже собираемся отклеить эти плакаты. А так э, думаем, ну надо Дешевая ж... рабочая сила, думаем, стоимостью 0 гривен, 0 мы просто думали за китайцами ехать, но раз китайцы, короче, пока далеко от нас. <связать> это называется кризу, да? А, <связать> вы молодцы. Ну да. А в это время женщины копали и продвигались женщины вперед. Ну да, ну но импульс, главное, толчок, как бы. Ну, Поэтому... ты знаешь, на толчке далеко не уедешь. Ну, это если на одном, а если систематически. Нет, обратно поступать. Ну, как бы не то, чтобы льстим, но мы знаем, что толчок это сила. <соторый> а если это не один толчок, а целая серия, <соторый> то это, это оргазм в конце. О, да. Землетрясение, да. Вулканное извержение. Теперь надо срочно с той стороны сфоткать хорошие фото и взять и Любомыр. А, ну, со вспышкой, которая... утром, будет завтра, Заколдовал? Да, хорошо. Смотри, они летят ну и летят. Летят и летят. Один не проходит. Ну еще. А я не там <свист> мою батарею. <свист> ну вот, нарешті наша раптивка. Звершилась. <св -св Рактово завершилось. Рактово завершилось. Чей скотч? Чей скотч э, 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 революционный. Революционный. Перебрали, кстати, плитку. Слышите, тут гудит. Это значит, что тут снимали кирпичи. И будут Сни... снимать Сни... все, я думаю. А сняты здесь. уже, то есть реконструкция идет полным ходом. Подоконники поснимали. О, да, отливы, отливы поснимали. Кормить, да. А, так что, эй, эй, ребят. Так идем по кругу пройдем. По кругу, да, с этой стороны. А чтобы... Туалет, можно возможно, место чудесное? Есть? Оно во дворе внизу. Давайте пройдем по кругу. Э, чтобы э, там просто строители и окна да потерпите чуть-чуть давайте пройдем по кругу на ту сторону прикольно тоже посмотреть Девочки. девчонки давайте пойдем по кругу потому что там вот эти окна там уже строители а мы э, с той стороны посмотрим просто по кругу да ну и вы посмотрите

А вот Самсону, да, памятник. Памятник как бы э, стиль такой называется эпохи казацкой добы, то есть как бы смешной потому что да, он не не того же возраста, нет. Паша <связывается> того же возраста был бы там фонтан Филицион, который был а, до того Игорь Барского, но вместо него поставили библейского персонажа. Но чем славится еще этот э, монумент, знаете? Чем что вот с каждой стороны э, получается? солнечные часы, все и все они разные году, формы. Да, да, там они внуковые. все каждый, да, с каждой Вау. стороны разные формы. Вот. Все -все. Нет, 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 нет. А, а вот церковь Пирогощи Богородицы. Да, здесь есть Wi-Fi. Wi-Fi есть, да? <свят> да, мы словили Wi-Fi. Fire. Нет, Wi-Fi. <свят> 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 а какой Wi-Fi? Костыльный дверь? Где или Делинг 5. 5? Да? Да, да. молодцы. Товар? Не, ну это с института, у користорации бесплатно. И мы им тоже пользуемся периодически. Но у нас есть и тот, тот что во дворе работает. Хостый дверь. Можно тоже. Во дворе еще лучше вайфа. Ну, то есть заходите, пароль такой же, как название самого хостынной дверь там. Ну, то есть просто копируете, а это посольство Голландии. Да. Да, да. Да, приходит иногда посол Голландии и приносит нам покурить траву. Он с вами? Ну Давайте да. Мы все предлагали кафе-шоп на территории гостиного открыть да. и, и признать его территорией Голландии. Да, нужно да. прийти. Так, тихонько, тихонько. Тут и строители. Тут спят строители. Тихо, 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 вот тут тихо очень. Пацаны, девчонки, тихо. Ну все, финальный круг. Сделали. Вы сделали сумасшедший круг.